Шилягинский водопад. Салам алейкум. Вот наша поляна. Поляна. Какой водопад. Мелкий, но мощный. Шашлык, машлык. давай, чай давай.
Природный парк ИЦАРИ. О, там башня. Тут недалеко. А брию, да? 옳지 콤보스 뛰고 이리 와. 거부 소리가 비키고 있네. Оборонительные башни, оттуда короче, только оттуда дорога была. Туда идти. Когда раньше нападали, отсюда поднимались не только ИЦАРИ, дальше. Захватчики когда шли оттуда, хочешь не хочешь, оттуда надо было проходить. Оттуда же не пройдешь. Ну да. И здесь оборонялись, короче. Так четко построили еще. Да, да. Для стрел. Панель. Ну да. Смотри вокруг, посмотри, какие ущелья. Какие скалы, смотри, обрывы. Мамате, панель. Давай, Когда? Шардуру хинди хундасы. Вот ИЦАРИ. А? Да. Смотри. Под скалами. Снизу ущелье. Фу. С этой стороны ущелье. Ури гашарали калери шар. Какая красота, ты просто не представляешь. Я захожу туда. Все хуйню чуть пригорели.
Здесь зайти же можно, да? Не, ико яғына кесе бұры қинна хамра. Ну, это хватайте. Ну, как-то было. Заходим, ребята. Лерева. Туснака, хай, туснака. А ну. Турма, турма. О. Wat was is er nu? Wat is er gewoon? Hier, Fulgi. Qoy eme qoy chiknarigo. Mamma. Заходим, ребята, заходим. Там еще несколько этажей. Это лестница на сколько килограмм, интересно? Рассчитанный. Уф. Здесь залито конкретно. Стяжка. Вони ми хулап конно ичо мардын. Букунду бебечи. О, Арсен там уже, да? Сумку надо было оставить. О, страшно, да? Фантастика. Високо. О, қойсар. Дұрмайды қайын, оқы бітші. Сумку не сняли оттуда. Баба хуйдан қойна еккін. Қайсара қойығы, сумки болып қойық. Арсен, дружба. Смотри, смотри. Свободно.
بخير
control. When you stay in a relation, can control this temptation. What you gonna do? Wish I knew. Come closer and stay next to you. I'm gonna lose control. When you stay in a relation, can't believe this sensation. Believe this sensation.
보니까 없지. 없긴 하다. Потом весь тянул по bahri потом не. Уступил bahri чилерку, потом он чил, голову замурдили. Его чилерку потом. Мурдай продолжение котто бун. Это везде так было. Везде так строили. Пожелтела листва и не греет больше солнце. Значит, ждать холода, небо скоро станет темным. Дождь накроет дома, грустью постучится в окна. Если б знала только ты, как без тебя мне живется. Если б ты знала, как я люблю. Если б ты знала, о чем я молчу. Если б ты знала, как не хватает тебя. Может, тогда ты меня поняла. Тоска, тоска, тоска приуныла мое сердце. Холода, холода, чаем точно не согреться. Ну а там за окном ветер что-то буянит. И опять в душе моей сволочь грусть хулиганит.
ПРИРОДАның